совершенно ничего не понимает в искусстве. Совсем-совсем ничего. Как тяжело живется таланту в наше время. Тоська, дура, в лес подула. Сам дурак. Кошка драная. Я тебя поймаю и съем. А спорим, ни меня, ни сороку, ни ворону, ни вообще любой птицы не поймаешь. Я тебя поймаю, и всех твоих друзей поймаю, и всех птиц на земле. Я тоже поймаю и съем. Не объешься? Нет. Ну, всех вас я есть, пожалуй, не буду. А лучше тонкой крепкой ниткой привяжу к вашим хвостам стул, сяду на него и улечу вместе с вами. Далеко собралась? В Москву, потом Париж, потом в Лондон, в общем, неважно куда. Понимаешь, у меня талант. А в этой дыре звери ничего не понимают в искусстве. У тебя-то талант? Ха-ха! Это не из-за твоего ли таланта? Соседка с 5-го этажа хочет пожаловаться в милицию, чтобы выгнать из вашего дома всех кошек. Замолчи, она ничего не понимает в искусстве. А в другом-то месте тебя, конечно, оценят. Уж побольше, чем здесь. Так чего же ты сидишь здесь? Ведь до Москвы можно пешком добраться. Не пришел еще мой час. Мне, Серый, терять нечего. Я свободная, красивая кошка. Я не Серый, я Сергей. Серый — это ты. Что? Серый, ты случайно не перепутал ли окно? Я пепельная блондинка. Вот уеду от вас, тогда узнаете, кого потеряли. Да потому что ты боишься. В жизни не поймала ни одной мышки, ни одной птички. Если бы не соседи, которые кормят тебя, тебе бы давно пришел кают. Дурак, дурак! Кошка драная! Серый дурак, курит табак, спички ворует, дома не ночует, а на старом тополе воробьев целует. Еще чего? Всегда так. Одни расстройства. Здравствуйте. Привет. Давай без глупостей. Я сильная здоровая птица, перешибу крылом, будет больно. Да я вовсе не собиралась. Нет, я, конечно, птиц ловлю и в большом количестве, но про вас и в мыслях не было. Давайте знакомиться. Меня зовут Кошка Тося. А вы как сюда попали? Прилетел. Я посижу здесь немножко. Конечно. Знаете, такой необычный день, никого нет. Обычно ко мне приходит столько народу, и собаки, и кошки, и соседка одна, старушка с 5-го этажа. Приходит и просит: Тося, спой, как будто я магнитофон какой-то в самом деле. Ну а что поделать, приходится петь. А сегодня я решила, никаких, баста, у меня выходной. Я тебе помешал? Нет, нисколечки. Хотите, я вам спою? Что, прости? Хотите, я спою вам какую-нибудь песню? Ну что ж, если ты хочешь. Я когда-то увлекался музыкой. Лет 500 назад, что ли? 500 лет? Приятно иметь дело с профессионалом. В общем так, я вспомнил об одном очень важном деле, мне пора лететь. Подождите! Я не могу, это очень срочно. Подождите! Да. Ну как вас зовут хотя бы? Люди называют меня птицей Феникс. Мое имя рифмуется с именем моего рода. Я птица Феникс по имени Феликс. Вот такой вот в своем роде каламбур. Вы подождите, птица Феникс, понимаете? Вчера был очень большой концерт. Давайте 20 раз вызывали на бис. И вы понимаете, надорвала связки. Я, конечно, понимаю, когда все время работаешь со звуком, в репетициях, то иногда приятно послушать тишину. Да, тишину приятно послушать. Я бы посидел, просто, без пения, без лишних разговоров. В тишине. Ну подождите, как этот разговор может быть лишним? Ведь любой разговор это так интересно. Ну, к примеру, я знаю, кто вы, но откуда, какими судьбами в наших краях. Если честно, я никогда не видела такой большой птицы, как вы. Вы, наверное, хорошо кушали в детстве. Я не помню, к сожалению. Мое детство пришлось на 70-е тысячелетие до нашей эры. Ты вообще понимаешь, как давно это было? Ну, я, конечно, образованная кошка, но умею считать только до 11. А куда вы летите? Это не имеет значения. Еще как имеет. Если вы летите до ближайшей помойки, то можете не стараться, потому что там голуби и собаки уже поделили между собой территорию. И остальные в плане подкрепиться вышел большой облом. Но я могу подсказать место, где можно безбоязненно поужинать. Прости, я не понимаю.
Да что тут понимать, вы есть хотите? Есть. О нет, фениксы вообще-то редко едят. Последний раз я, кажется, ужинал год назад со своим приятелем в Лондоне. В Лондоне? Так вы были в Лондоне. А что? В общем, так, птица Феликс, мне нужно вам кое-что сказать. У меня талант. Здесь меня вообще никто не понимает. Мне срочно нужно попасть в Лондон или в Москву или в Париж, в общем, неважно куда. Иначе моя жизнь будет загублена навсегда. А вы такой большой, такой хороший. Отвезите меня, вы на вас бы 4 кошки поместились, если бы клубочком свернулись. А я очень маленькая и очень талантливая. Отвезите меня, пожалуйста, в Лондон, в Москву, неважно куда. Ну я не лечу сейчас в Лондон. А куда? Вы Это мое летите? личное дело. Ну, я здесь с ума сойду. Но ведь у тебя много поклонников. Но они мне надоели. Тося, прости, я ничем не могу тебе помочь. Все, я отдохну, мне пора. Ну, подождите. Мне пора. Все равно полечу с вами. Отцепись от меня, нелепое создание. Могу высоко. Ты кошка, прыгай. Вот именно я кошка, а не самоубийца. Зачем ты вообще в меня вцепилась? Охотилась. А что, если я тебя сброшу? Перья из хвоста повыдергиваю. Вези меня, птица Феликс, в далекие страны. Все, снижаюсь, сброшу у ближайшего дома. Когтями по Ты шее. меня шантажировать будешь, а ну брысь! Феликс, ну пожалуйста, отвезите меня в Москву. Что ты там делать будешь? Петь. Ты ж пропадешь там одна. Не пропаду. Жалко вам, что ли? Жалко, да? Жалко тебе? Да хорошо, полетели. Отвезу тебя, только потом не жалуйся, ясно? Не буду. Залетаем в облако, там мокро. Ура! Ты не царапайся, блин. Что ты хвостом виляешь? Ну вот, ты в Москве, в самом центре. Ты довольна? А где фотографы, аплодисменты и ковровые дорожки? Фотографы просили передать, что задерживаются. В общем так, приятно было познакомиться. Давай лапу, аревуар. Подожди, а ты куда? Я тороплюсь. А куда это ты торопишься? Это мое личное дело. Ну расскажи, личное всегда самое интересное. Что за вопрос? Это мое личное дело, имею право на тайну. Ну, конечно, имеешь, но иначе расскажи. Иначе зачем же тогда нужны тайны, если не делиться ими? Хорошо, я лечу в Марокко. Это где? Это в Африке. А зачем ты туда летишь? Я лечу к солнцу. В отпуск собрался, да? Какая разница? Как это, какая разница? Я, может, тоже на солнышке погреться хочу. Что? Нелепая провинциальная кошка. Я привез тебя сюда на своем горбу. Вот тебе Москва, гуляй по ней, становись знаменитостью. Или чего ты там мечтала? Мне некогда, я полетел. А жить-то я где буду? Ты меня об этом спрашиваешь? Я полетел. Ну и дуй свой скворечник! Ничего мне от тебя не надо. Гражданочка, вы простите, какими судьбами в нашем районе? Ну, я прилетела только сегодня утром, полчаса назад буквально, покорять, так сказать, ваш город. Все дураки к нам едут. Что? Помолчи, шустрый. А чем вы хотите, так сказать, наш город покорить? Я певица. Певица? Это интересно. А как вас зовут? Кошка Тося. Я Лина. А это мой помощник Шустрый. Творческий псевдоним. А не могли бы вы, Тося, что-нибудь нам спеть? Запросто. Хватит. Спасибо, достаточно. Вы очаровательно поете, у вас талант. Я уж об этом толк знаю. Видите ли, Тося, дело в том, что я музыкальный продюсер, кошачий хор, собачий рок-ансамбль, поп-группа «Обворожительные сроки». Слышали? Это все я. Правда? Ничего себе, вот это мне повезло. А вы знаете, я там вообще-то в разных жанрах могу выступать. Там, наверное, ну... Очень интересно. А не согласились бы вы, Тося, прогуляться со мной до моего офиса? Там у меня находится музыкальная студия, где я вас с удовольствием прослушаю. Конечно, о, с большим удовольствием. Вы приехали одна или вас кто-то сопровождает? Одна меня сопровождала, одна старая ворона, но она улетела, в общем, неважно. Отлично, тогда вперед. Куда вы ее повели? Тебе какое дело? Дуй в свой Марокко. Не понял, а это еще кто? Да так, один навязчивый приятель. Мы никуда ее не уводим, она сама по собственной воле. Забирайте, если Немедленно хотите. запрыгивай ко мне на спину, мы улетаем отсюда. Я никуда не полечу. Решил к моей будущей славе примазаться, да? Все, иди куда хочешь, я полетел. Лети, птичка.
Зачем так длинно втирать ей всю эту ерунду в зубы и... Помолчи, я не занимаюсь торговлей, как ты, я занимаюсь чистым искусством. Как ты думаешь, сколько нам даст за нее скорняк? У нее хорошая шкурка, пушистая, из нее получится неплохой воротник. Я не спрашиваю у тебя, что из нее получится, я спрашиваю, сколько она нам за нее даст. Может быть, и целый мешок костей, если будет в хорошем настроении. Ты уверен, Шустрый? Нет, но... Никаких «но». Если она не даст нам костей, ты сам достанешь их для меня. Я думаю, Скорняк сегодня будет в хорошем настроении. За такую шкурку можно и колбасы требовать. Что ж, подойди сюда, Катейка. Вы чё? Рассматриваю фактуру. Профессиональный жаргон. Извини, мне нужно до мелочей знать артиста, которого я буду продюсировать. Ну тогда ладно. А вы куда для начала хотели на гастроли поехать? В Лондон или во Францию? Я непривередлива. А студия ваша где? Здесь, рядом. Нужно лишь дождаться одного важного человека. Она директор музыкальных передач. Если ты ей понравишься, клип на МТВ тебе обеспечен. Правда? Ничего себе, вот это мне повезло. Вы мне для меня столько делаете, мне прям как-то неудобно даже. Enjoy, наслаждайся. Для настоящего таланта нам не жалко ни сил, ни времени. О, да вот и она. Какой хороший котик. Это вы директор канала МТВ? Очень приятно, кошка Тося. Отличная шкурка. Мы старались, шеф. Я первый ее увидел, но сюда ее привел Ягель. Ясно. Получите остатки куриного супа. Что я говорил? Куриный суп – клевая еда. Заткнись. Сейчас вынесу. Куриный суп я... Заткнись, воротник. К сожалению, Тося, мертвые не имеют права голоса. Это Москва, сестренка. Подождите, а как же МТВ, студия там? Ой, извини, мы обманули тебя. Да, это все он. Я говорил, надо было сразу хватать. Из тебя получится хороший, красивый воротник. Ну, если у тебя от этого станет легче. Не обижайся на нас, дурочка! Феликс! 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 Что, стала звездой? Я не хотела. Если ты еще хоть раз меня ослушаешься, я даже крылом не пошевелю, чтобы спасти тебя. Ясно тебе? Ясно. Куда мы летим? В Париж. Даже не думай, в Париже я попрошу свою старую знакомую немедленно отвезти тебя домой. У меня нет времени, чтобы делать такой крюк. Я и так из-за тебя кучу времени потерял. Почему у тебя нет времени? Потому что магнитная буря такой силы на солнце бывает раз в 10 тысяч лет. Зачем тебе магнитная буря? Любопытный Варваре на базаре хвост оторвали. Что? Влетаем в облако, говорю. Фу, мокро. Париж? Фу, мокро. Это Монмартр. Не таким я себе представляла свою туристскую игру. Хочешь домой? Домой? Нет. На чердаке, конечно, было не так мокро, как здесь, но... Как же твои поклонники? Они, наверное, скучают по тебе. Ну, знаешь, не так уж и много у меня их было. Так, всего лишь несколько десятков восторженных кошек. 5 утра. Мы не можем заявиться к Матильде раньше 7. Почему? Она приличная женщина. Мы можем скомпрометировать ее ночным визитом. Про что? Поставить в неудобное положение. У нее, видите ли, роман с орлом из зоопарка. Ты не представляешь, как я ужасно опаздываю. Да что ужасного-то, птица Феликс? Куда ты постоянно спешишь? Почему ты все время опаздываешь, а? Да потому что встретил на своем пути глупую провинциальную кошку, из-за которой вынужден теперь носиться, как угорелый. Лететь в Москву, в Париж, еще черт знает куда. А все из-за того, что тебе вдруг вздумалось покататься на мне и, видите ли, повидать мир. Ну, птица Феникс, прости меня, пожалуйста. Скоро мы
приедем к твоей Матильде, и она отвезет меня домой. А может, даже разрешит пожить ее недельку-другую в Париже. А ты дальше полетишь по своим делам. А куда ты там летишь? Не имеет значения. Ну, раз не имеет значения, значит, об этом можно рассказать? Господи, как же я устал. Почему я должен тебе о чем-то рассказывать? Не хочешь, как хочешь, твое дело. Я знаю, куда ты летишь. У тебя романтическое свидание в Марокко, да? Если бы... Ты вообще знаешь, кто я? Ну, птица Феникс по имени Феликс. Феникс. Я Феникс. Я птица Феникс. Мне 100 тысяч лет. Я видел все, что есть в этом мире и даже больше. Я видел атлантов и майя, древних римлян. Я был знаком с самим великим волшебником Мерлином. Но все они, и атланты, и майя, древние римляне, все они умерли. И даже Мерлин куда-то исчез. Я живу, понимаешь? Я птица Феникс. Я возрождаюсь даже из пепла. Меня нельзя убить. Мои родные, близкие, они умирали на моих глазах. Понимаешь, а я живу. Я безумно устал жить. Я хочу умереть. Раз в 10 тысяч лет на Солнце происходит магнитная буря. Только она может меня убить. Я все рассчитал. Нужно вылетать из Марокко и лететь прямо навстречу к Солнцу. Только тогда я смогу сгореть. Если я вдруг опоздаю, мне придется ждать еще 10 тысяч лет. Ты хоть вообще понимаешь, сколько это? 10 тысяч лет. Я образованная кошка и умею считать до 9, только вот Феникс, зачем тебе умирать? Ты же такой крутой. Ты в Лондоне был, и в Париже у тебя друзья. Я бы на твоем месте просто бы пела от счастья. Так, вот только петь не надо. Ладно, глупости все это. Не обращай внимания. Знаешь, Феликс, у меня тоже была непростая жизнь. Были и взлеты, и падения. Один раз я даже подралась с кошкой, которая была меня старше на целых 14 лет. И я, бывает, сяду на своем чердаке, ставлюсь на луну и думаю, почему я не собака? Так хочется завыть, а нельзя. Я же кошка. Но тогда я начинаю петь. А петь, к примеру, такую песню. Петь не нужно. Расцвело, мы летим к Матильде. Я, кажется, не предупреждала со своим Мы всех ждали! А мама дрожала такой барбар, ко мне прибежала. А вот это все печенье тот. А мы играли в дорогая, из подкидова дорогая, из переходного. А в прошлый раз ты съела целый килограмм. дурак. Ты съела целый килограмм. Слушай, помогал мне или Я тоже одна. Нет. Стой! У тебя перо выбилось на голове. Иди сюда, я Это поправлю. молодежный стиль, отстань. Я кому сказала, иди сюда, перья повыдергиваю, на шляпу продам. Ни минуты покоя. Как можно было продуть, имея в наличии 4 козыря? Дурак! Да я не знаю. Да стойте, Маркис Лорка, объясните, что происходит. Стойте! Где Матильда? А Матильда подхватила своего дружка под крылышко, и они улетели в Лондон. Она так хвастается, им так хвастается. Он молодой, она ему говорит, молодой морленочек. Он приносит ей ананасы в клюве. Ужасный побег, об этом писали все газеты. Внимание, внимание! Сенсационное известие! Огромная птица на глазах у всех посетителей парижского зоопарка переломила клювом прутья клетки и выпустила орла на свободу. Они вместе улетели за облака. За облака, представляете, ужасно! Что это была за птица? Может, птица Феникс? Что вы такое говорите? Это мифическая птица. Ужасно, ужасно. Они улетели в Лондон. Матильда будет хвастаться друзьям. Ах, мой орленочек, мой милый орленочек, принеси мне ананасик. Ей 78 тысяч лет. Она старушка, боже мой. Да, ну я так одинока, я хочу любви. Любви все возрасты покорны. Да, мой орленочек, кар-кар-кар-кар-кар-кар. Не смей так говорить, Матильде, она же наша хозяйка. Что? У кого-то прорезался голос? Может быть, ты в нее влюблен? Вовсе нет. Тогда скажи, Матильда старая перечница. А Лорка? Матильда старая перечница, а Лорка? Кто у нас Лорка? Я тебя спрашиваю, кто Лорка? Лорка соловей. Еще? Красавица. Еще? Умница. Еще?
райская птица. Еще? Еще. Что? Мама, иди сюда, Петя, повыдергивай на шляпу продам! Вот это, наверное, называется любовью. Ладно, пойдем поищем чего-нибудь поесть на кухне. Ты ведь, я думаю, голодная? Ты оставишь меня здесь, да? Здесь есть сыр с плесенью, засохшая булочка и банка гусиного паштета. Ты пробовала гусиный паштет? Нет. Это очень вкусно. Ты оставишь меня здесь, да? Раз уж все так получилось. Матильда в Лондоне. Я не знаю, кому доверить это дело, кроме нее. Придется лететь в Лондон. Птица Феликс, ты самая лучшая птица на свете! Что ты там говорил про еду? Булочка с гусиной паштет? Да, гусиный паштет. Это должно быть очень вкусно. Как вкусно-то, а? Очень вкусно. Жалко только, что я толком не повидала Париж. Я же могу говорить своим поклонникам. Помню, завтракала я как-то в Париже. Да почему? Может быть, еще посмотришь. А разве мы не торопимся? Да ты видишь, какой дождь за окном. Давай жуй быстрее, полетим показывать тебе город. И ты сам мне покажешь Париж. Может, все-таки передумаешь умирать? Я как-то раз так расстроился за непойманной мыши, что хотела с крыши прыгнуть. А потом прошло. И у тебя пройдет, я тебе точно говорю. Навряд ли. Ладно, глупости все это. Полетели смотреть город. Это Монмартр. Здорово. Елисейские поля. Вау. А это? Угадала? Башня, как же это? Эйфелева. Точно. Там неподалеку есть Лувр. Хочешь, спустимся? Я бы посмотрела на настоящий парижский театр. Театр. Тогда летим в Гранд-Опера. Тебе не мокро? Нет, в самый раз. Закрой, бонусы получишь. Ты что творишь, офигела, что ли? Еще слово, и я улетаю. Молчу. Нет, ну все-таки посмотрите, выперлась толстячка на сцену, а мало того, что выперлась, еще и поет. А девушка стройная, красивая, сидит в чердаке и помалкивает, да? Пожалуйста. Я лучше ее! Одним прыжком кошка запрыгнула на сцену, кусила за ногу толстуху, отчего-то с визгом за кулису убежала. Все тут же заняла ее место, встала посреди сцены и начала невозможно раздирающий звук. Алена, напоминающий протяжный кошачий мяу. Публика пребывает в полнейшем замешательстве относительно этого воображающего боя, что с какое-то время вдруг решила, что это все не более чем оригинальная выдумка режиссера. Стала громко аплодировать Тосиному исполнению. Тося же кричат, рождала на разные начала разваливаться из стула. Режиссер в это время стоял за кулисами и рвал из себя голос. Наконец, одной кошки, которая вообще непонятно каким образом добралась, стал вынужден работать в сцену. Кровать на нашу Тосю, если бы в этот момент музыка зала не вылетела огромных размеров птиц. Схватила бы за шкирку. Сделав несколько кругов в свете фонарей, Феникс скрылся за театральными лесами и выскользнул в открытое окошко на чердаке. Публика провожала Тосю Феникса громовыми аплодисментами. Попросить на сцене дрессированную кошку не так уж и сложно. Все-таки эти звери не так
больнице. От пережитого стресса у него заболело сердце. Свело. Можно лететь, наконец-то. Это все, что ты мне хотел сказать? Да, это все, что я тебе хотел сказать. За весь день? Мне не о чем с тобой разговаривать. Ну, Феликс, ну прости меня, пожалуйста. Я больше так не буду, правда. А больше не нужно, правда. Ну, Феликс, ну ты же такой хороший. Ты можешь от меня отстать. Так бывает, понимаешь? У меня нет настроения сейчас разговаривать. Я хочу посидеть просто, в тишине. Ну, Феликс, ну я просто хотела... Ты уже в который раз просто хотела. Феликс, мне страшно. Что случилось? Я боюсь грозы. Не выдумывай, за окном нет грозы. Но ведь она может там появиться. Глупости все это, нам пора лететь. Вы видели, что там творится у театра? Там такая толпа, билетов вообще не достать. Я думала, они подерутся, эти два молодых месье. Лорка полетела за провизией. Видела такую толпу, ребята. Лорка-то полетела за провизией, а Маркис вдруг дома. Лорка думала, все подерутся. Лорка думала, потому что Лорка умная. А Маркис дурак. А Лорка обжора. Маркис дурак. Обжора. Дурак, у него нет фотоаппарата. Если бы Маркис сфотографировал наших дорогих друзей, когда те улетали из театра, газеты бы заплатили ему кругленькую сумму. А Маркис дурак, у него нет фотоаппарата. А Маркис дурак. Кругленькую сумму, а Маркис За меня? За мое фото? Начну. Обо мне в газетах пишут! Обо мне. А я сейчас в обморок грохнусь. Давай, не сейчас, нам пора лететь. Подожди, а разве мы не пойдем в газеты? Газета. Ну а как это, брать у меня интервью? Как по интервью? Я и сам могу взять у себя интервью. Тося, скажите, а как это вы добились таких успехов? Наверное, благодаря своей исключительной невежественности и неумению вести себя в приличных местах, да? Ну и пускай, разве ты не понимаешь, они мне аплодировали. Что из этого? Ты правда не понимаешь? Нет. Они и тебе аплодировали, Феликс. О, я не заметил. Ну как же можно было не заметить? Я стояла на сцене, в лучах софитов, на настоящей сцене театра. Я пела, мне потом, нам аплодировали. Разве ты это не заметил? Нет. Ну как же можно было не заметить? Вот я была счастлива в тот момент. Счастлива? Да. Ну, хорошо. Ну, а тебе совсем не было радостно? Ну вот прям ни капельки. Глупая кошка, как же ты не понимаешь? Я был счастлив только потому, что ты была счастлива. Ты даже не представляешь. Как я опаздываю. А давай никогда не ссориться. Посмотрим на твое поведение. У меня самое лучшее поведение на свете. И самый лучший голос тоже. Почему мы прилетели сюда, а не прямиком к Матильде? До рассвета осталось недолго. Ты знаешь, где она живет? Знаю, в Лондоне она всегда останавливается именно там. Где? Неподалеку. Королева Великобритании подарила ей отдельный апартамент. Только прошу тебя, никому, это большой секрет. Почему секрет?
Что за глупые вопросы? Секрет это значит секрет. Это значит, что его обладательница не желает выносить эту новость на обсуждение широкой аудитории. Вот смешная. Если бы мне королева хоть чего-нибудь подарила, хоть что-нибудь, попробовал бы в нашем дворе хоть кто-нибудь об этом не узнать. Матильда другого склада характера. Я прошу тебя, не высказывай при ней своей осведомленности. Осведомленность-то я согласна не высказывать, когда мы к ней пойдем. Как только расцветет, Ну почему? Почему должны развести? Я замерзла, помочила лапы, я хочу в тепло. слезай ко мне под крыло. В тепло хочу. Ты можешь потерпеть полчаса? Почему мы должны терпеть полчаса? Да потому что неприлично заявляться к даме ночью. Почему все должно быть прилично? Потому что такие правила. Почему из-за твоих дурацких правил мы вынуждены мерзнуть? Думаешь, если мы явимся к Матильде с рассветом, она от этого станет лучше к нам относиться? Помолчи, ты ничего не понимаешь в хороших манерах. Зато ты весь состоишь из этих идиотских, никому не нужных хороших манер. Неприлично то, неприлично это. Помолчи, это мое личное дело. Ах, твое личное дело? Хорошо. А вот ночью петь посреди города, по-твоему, прилично? Верх наглости. Замечательно. Я промочила лапы и хочу в тепло. Мне, если честно, вообще плевать, что вы обо мне подумаете. Мой маленький рок-ансамбль плевал на ваши хорошие манеры. Соло. Да помолчи, ты перебудешь весь город. А это не ваше дело, мистер Хорошие манеры. Замолчи, или я улечу. Скажи мне, заткнись, тогда замолчу. Замолчи. Я пойду, что хочу, никогда не замолчу. Мяу! Помолчи. Что же мне делать? Наверное, придется перебудить весь город, чтобы они посмотрели на мои отвратительные манеры. Придется поднатужиться и запеть еще громче. Заткнись. Пожалуйста. Пожалуйста. Прости. За что? За то, что нагрубил тебе. Разве ты мне нагрубил? Выходит, что так. Забей. Что? Да ерунда. Феникс, прости меня, пожалуйста. Забей. Где мы находимся хотя бы? Не видно. В самом сердце Лондона, на Трафальгарской площади. Нет, я определенно за дамой сумасшедших. Нет, почему затихло? Покажите, начинает свидание, мы с тобой поговорим как следует. Матильда, Феликс? мы тебя разбудили. Так это ты тут орал кошачьим голосом? Принимал участие. То есть бить нужно тебя? Склоняю главу. Да прекрати! Ой, извини, это Виктор, очень способный молодой орел. Милый, я перезвоню. А это моя верная подруга-кошка Тося. Это я. Матильда, тоже из древнего рода птиц Фениксов. Да я догадалась уже как-то. Что, милые друзья, вы, наверное, пожаловали ко мне в гости? В общем-то, да. И сидите тут уже битый час под дождем и дожидаетесь рассвета. Это точно, у меня сейчас хвост отмокнет и отвалится. Он начал уже. Феликс, ты неисправим. Так, друзья, расправляем крылышки и летим ко мне греться. Живо! А можно я вместо крылышек расправлю что-нибудь на загривке у Феликса за то, что мы тут столько времени мерзли? А кто-то не боится свалиться со спины во время полета. Ой, вот эта квартирка! Да здесь концерт устраивать можно. Мы с Виктором иногда играем здесь летний догонялки. Это как? Иди, Виктор тебе покажет. Он милый. У тебя хороший вкус. Я знаю, он молодой, а мне 78 тысяч лет. Мне 100. Живи пока и зачем. А у меня есть выбор? Оказывается, есть. Не понимаю. Я нашел в одной средневековой книге. Один колдун завещал ее моему приятелю. Раз в 10 тысяч лет на Солнце происходит магнитная буря такой силы, что способна испепелить даже птицу Феникс. Так, что она никогда больше не возродится. Буря начнется через 2 дня. Я все рассчитал. Вылетать нужно из Марокко и лететь прямо навстречу к Солнцу. Пока не сгоришь, чтобы наверняка. И ты решился? Да, ты со мной? Раз в 10 тысяч лет говоришь? Да, и не днем раньше. Нет, Феликс, пожалуй, нет, живу еще. Это правильный ответ на вопрос. А ты? Ну что, я летаю с города в город, и так тысячи лет. Ты и сама все знаешь. Ну, может быть, все еще переменится, влюбишься, начнешь новую жизнь.
Нет, Матильда, уже не влюблюсь. А что это за подруга с тобой? Это твоя кошка? Где ты ее нашел? Это так, глупый смешной котенок. Нигде не нашел. Сама прицепилась. Правда, в последнее время я начинаю переживать за нее. Мне это не нравится. Ну почему? Да потому что я не хочу никому привязываться. Я все рассчитал и все решил. Это твой выбор? Да, Феликс, ну мне будет тебя не хватать. увидимся в другой жизни. Ведь когда-нибудь ты решишься. Может быть, и для Феникса существует рай. Нас в рай? Шутишь. Мы так долго жили, что заслужили хотя бы покоя. У меня к тебе только одна просьба. Отвези Тосю туда, куда она попросит. Она живет в Екатеринбурге. Это где? Это на Урале. А, это там, где шаманы живут, да? Шаманы живут в другом месте. На Урале горы. Довольно красиво, надо сказать. Хорошо, мы с Виктором давно мечтали о путешествии на север. А когда ты вылетаешь? Завтра? А кошка будет переживать за тебя? Не думаю. А если и будет, то похвалите ее голос, и все забудется. Похвалить ее голос? Да она считает, что хорошо поет. Да, Виктор тоже мнит себя великим философом. Феликс, господи, что случилось? Я чуть не задавил котенка. Как он очутился на дороге? Да я не котенок, я кошка. Какой милый котенок. Ты испугался? Это мне? Это фотографирует меня. Судя по запаху и отсутствию противоблошиного ошейника, он бездомный. Я забираю его, он будет участвовать в моем новом проекте. Успокойся, все будет хорошо. Она сэр Элтона Джона, достойный человек. Я не доверяю ничему, что выносится на странице газет. Как она там, что с ней? Все будет хорошо, она теперь знаменитость. Нет, Матильда, ну я тебя очень прошу, справляйся о ней хоть иногда. Я тебя умоляю, как она там, что с А ней? почему бы тебе самому не остаться и не справляться? Нет, Матильда, нет, ты знаешь, я все решил, но обещай мне. Обещаю. Как Феникс Фениксу. О, Господи, что за средневековые традиции? Как Феникс Фениксу, я тебе это обещаю. Тося, Я думала, сойду с ума, честное слово. Ну что поделать, шоу-бизнес жесток и требует стопроцентной отдачи. Да, всем привет, я ненадолго. Завтра сумасшедший день. Сначала грипп, потом съемки. Элтон сказал, что я буду лицом его нового альбома. Вот, значит, потом съемки, Тося, потом... помолчи хоть минуту, как ты? Ну, что поделаешь, Феникс. Понимаешь, работаем не для себя, работаем для публики. Ты счастлива? Я в шоке. Ты теперь мировая звезда. Ну, это еще громко сказано, но Элтон сказал, что я буду лицом его нового клипа. Если ты счастлив, то я рад за тебя. Спасибо, Феникс, ты славный малый. Славный малый, он малый. Так вот, как я уже сказала, завтра в 7 часов вечера будет вечеринка в честь меня. Вы оба приглашены. Прости, но мы с Виктором пас, нам нужно слетать на столетний юбилей в Эдинбург. А ты, Феликс? А что я? Я буду там лишним. Феликс, пожалуйста, это моя первая вечеринка, ты мой главный гость. Хорошо, раз уж ты настаиваешь, я прилечу. Вы даже не представляете, в каком крутом доме я теперь живу. Каждой кошке важнее всего найти свой дом, так говорила моя бабушка. Она была права. Поздравляю тебя, Тося. Ты смелая и красивая кошка. Ты добилась своего. Думаю, что в следующем году я все-таки запишу свой клип. Пока что поделать, придется побыть моделью. You can never know what it's like. Your blood like winter freezes just like ice. And there's a cold and lonely light that shines from Всем привет! Я кошка Джеслоу, питомица Кейт Уинслет, подруга Лили Коул, собака Гарри Поттера. Эй, не смешно, собака Джон Роулинг. Нам так приятно
Китси, Сиси, Пифи, Пуфи. Пуфи, ничего. Что поделать, милая, шоу-бизнес жесток, придется все в себе поменять, и во внешности тоже. У Тоси очаровательная мордочка. Что мне очаровательного? По мне это слишком простовато. Приношу свои извинения за опоздание. Это кто? Это, кажется, какая-то огромная птица. Попугай Роберт. Да нет, что вы, это мой друг Феликс. Мы с ним летели из одного города, в общем, неважно, это мой друг. А он, кажется, милый. Что ты нашла в нем милого? По мне так слишком старомоден. На что братишки и сестренки протухли? Зачем по полной в этой дыре? Диджеем кроликом час, и вам не придется скучать. Я лишь хотел сказать, мне пора. Мне пора. Здорово тусуемся, правда? Мне пора. Не подскажете, где здесь дверь или окно? Какая милая песня. Здорово, ты просто офигенно, что я с вами познакомилась. Вы офигенная. Хотим танцевать еще. Нет, еще проще. Правда здорово тусуемся, А где Феликс? Феликс, я видела его минуту назад. Он, кажется, что-то искал. Ну что, крошки, поехали, легко! You can never know what it's like. Your blood like winter freezes just like ice. And there's a cold and lonely light that shines from you. You wind up like the wreck you hide behind that mask you use. And did you think this fool could never win? Well, look at me, I'm coming back again. I got a taste of love in a simple way. And if you need to know what I'm still standing, you just fade away. Don't you know I'm still standing better than I ever did? Looking like a true. Феликс! Прости, не смог с тобой как следует попрощаться. Там было очень шумно. Я думала, теперь, когда все так прекрасно, ты останешься жить со мной. С тобой. Но ты мне нужен. Спасибо за приглашение, конечно, но я не привык к такой обстановке. Мне претит все блестящее. Значит, ты не останешься? Нет. Хорошо. Решено. Я тогда тоже передумала оставаться, я полечу с тобой. Разве ты не знаешь, куда я полечу? Знаю, в Марокко к солнцу я полечу с тобой. С ума сошла? Тебе нужно быть среди своих. Я хочу быть с тобой, Феликс. Мне 100 000 лет. Мы летим домой. У меня нет дома. У меня есть мой чердак. Теперь ты твой дом тоже. Нет, глупая кошка, нет, не приставай ко мне. Я лечу к солнцу. Ты нужен мне, Феликс. За тобой присмотрит Матильда. Я не хочу, чтобы Матильда, я хочу, чтобы ты. Если я останусь, мне придется пережить еще и тебя. Кошки 9 жизней, разве ты забыл? Нет. Прости. Старайся меня забыть. Я постараюсь. Больно. Я собакам во дворе расскажу. Они тебя покусают. Дурак, дурак, дурак! Летим уже целый день. А все потому, что у Маркиса слишком короткие крылья. Потому что Лорка слишком толстая. Маркис, Лорка, вам наскучилось сидеть в Париже? О, нам никогда не бывает. Помолчи, я приличный попугай. Она приличная, попугай. Если не соскучится. Ну, наша с Матильдой старая подруга отвечает, что мне перетереть в Петербурге. Мы ужасно опаздываем. Ты замерз? Не замерз я. Иди сюда, я повяжу тебе шарф. Да не надо мне шар. Иди сюда, я повяжу тебе Да у шарф. тебя нету Ну, куда иди шарфика. сюда? Шевели крыльями, мы опаздываем.
Если ты на небе, то мы скоро встретимся. Раз. Два. Три. Ты совсем дура? В следующий раз будешь получать за такой по морде, именно так. Как ты меня нашел? Ах да, давно хотел сказать. У тебя отличный голос. Правда? Лучше любой сигнализации. Слышно на расстоянии 5 километров. Нынче у жителей Лондона чудная ночь. Феликс, куда мы летим? Домой.